Назовите, будь ласка. Я Волкова Мария Александровна пережила годы Голодомора, 32-33 год. у нас было в семье пять человек, три мол ребенка и отец и мать. Вот. На руках у меня погибла, умерла, вернее, сестренка от голода. Почему? Потому что кушать не было чего, чем. А если мы питались, то мы питались разными, разными травами. Крупевой, лободой, акацией, подорожником. Вот. Люди, которые проживали вместе с нами и соседи, и вообще в селе, умирали на ходу. Просто на ходу. Отец у меня тоже умирал, причем он умирал прямо в поле, на работе. Он был бригадиром в то время, в 1932 году. И несмотря на то, что в 1932 году отец все-таки работал в колхозе, то я считаю, хотя я была совсем, мне восьмой годик только шел, вот, считаю, что это было все сделано штучно. Почему? Потому что у нас на плите, когда проверяли, это, можно сказать, через день и каждый день проверяли, чем мы питаемся, как мы живем, мол. Вот. И что вы думаете? Вот эту вот похлебку с лободы, с подорожника, с крапивы, с акации вылили прямо на пол, причем не на улице, в квартире. Для того, чтобы это еще, как говорится, убирали. Борис скажите, пожалуйста, сколько вам роков и где вы жили вот, в детстве? В, каком в данный период у меня уже идет 86-й год. Голодомор был в селе Новомихайловка Черниговского района Запорожской области. Я здесь оказалась, меня направили в 47-м году. По путевке ЦК комсомола, как значит не только членов партии направляли, а направляли комсомольских работников. А я в то время была комсомольским работником. Мало того, что я была комсомольским работником, я со временем уже перед отъездом сюда, на Закарпатье, я была за парткабинетом, можете себе представить. За парткабинетом. Марина Ивановна, Вы э, тримаете в руках фотографии? Покажите, пожалуйста, чтобы я крупным планом показал. У меня сестренка как умерла на руках. А вот этот, этот брат который уже отслужил в армии, у меня uh -huh. в руках она. Мы с ним вместе переживали голодом. Это Голдомор 32 33 32-й и 33-й год, да. И где сейчас ваш брат? Брат уже в винном мире. В винном мире, помер. Да. Царство его небесное. Царство его небесное. Скажите, пусть пожалуйста, а вот тут будет. я еще видел фотографии. Покажи, да. расскажите про батька. Вот тут, Вам покажи. гражданское показать? Ну, покажите военную. Вот это uh -huh. вот гражданское. Это Именно вот это, вот именно фотография довоенная. Вот это. Батька, да? Отца, да. Угу. Отца. А как его звали? Александр? Александр Маркович. Маркович да. да. А вот его уже фотография. Он был замполитом госпиталя угу. военного. И вот это вот, при... он за рабочим столом. Угу. Вот это его рабочее место. Вот. И уже он погиб на переправе. А в Надія році коли це? Это было Ну это было где-то на уже 45-го года. Потому что уже госпіталь возросился сюда. А война-то закончилась 9 мая. Угу. Вот вам, пожалуйста, вот это отец мой Александр Маркович. Угу. Скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб така страшна трагедія, що це, в цей сталінський режим робив, правильно, щоб більше ніколи не повторилось в нашій Україні? Ви знаєте, Нужна именно у нас на Украине нужна более менее организованная работа и организованная пропаганда. Я считаю только таким образом, чтобы вот эти все недоразумения, которые у нас происходят в Украине, чтобы их не было. Вот так. Ну что ж, дякую. Вы все показали, все фотографии. Да, вот это, а вот, одна, это да? вот это, Роман, вот подними. Вот эта фотография, это... Фотография 49-го года. А, покажите, вот это совсем, совсем, совсем. Я, а, я такой была направлена на Закарпатье. А, сюда, да, 49-го 49 года. я -го. вообще-то направлена девчина. на 47-м. Ага. Но фотографировалась а, я уже в 49-м. А, а, где, это вы фотографировали? Это Ужгород. В Ужгороде, да? Да. Ага. Работ... А вот та другая фотография, что это? Да, это Сейчас брат же вы в армии. Это брат в армии. Ага, Это брат в армии. Да, это брат. Добрый, Мариса, я вам очень благодарен, что вы, что вы пришли шанувати. А вот вы жертвы можете Голодомора. Вы можете... Давайте вся книж... книжка такая, да? Да. Ага. Вот ну, вы давайте. можете сфотографировать все, что вам надо. Только вот тут работу, чтобы захватили. Угу. Вот это, вот это. Отсюда начинаете. Угу. И вот это тут закончить. Угу. Тут, где горком, где горе обл... э, с полком пишет. Угу. Эта книга издавалась и у нас. Угу. В мирное же время я работала в органах. Угу. Вот это. Меня навіть поздравляють міністерства. От моє поздравлення. 9 мая Почекайте трошки, а потім мова документів. Це якраз про Голодомор іде річ? Оце, оце по про голодомор. А це моє виступлення. От це моє виступлення. Своди роть вірить, тому що воно вам нужно буде. А де це виступали? Прямо в горі сполкомі. Ага. Так, добрый, Прямо в горе И вот и... это вот. Ага, я Абзац вот этот угу. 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 Добрый, и вот Ага. Ага. что ведь что у вас у вас Ага. Ага. это моё... Ага. это Ага. Угу, Добре, все я зараблю. давайте. Так, а это поздравляет меня министр наш. Угу. Потому что я и в мирное время, ветеран труда, и иду как участник войны. Угу. Я имею две медали. Угу. Ну що ж, дуже вам вдячний за те, що ви прийшли і дали нам таке гарне інтерв'ю по голодомору, який пережили наші українці. нашу українську. Дякую. Треба було таке питання.